я много лет не ведал бит, пока меня не настиг роковой банкет. Там был стриптиз, какой сюрприз, и в полуголом виде ты на мне повис. Стать твоим тренером ты предложил, я все дела отложил. К тебе примчался и голый бонсензорец, продемонстрировал свой идеальный пресс. Ну прояви же ко мне должный интерес. Смотрел я тот видос, увлечен тобой всерьез. Что же со мной? Похудел, как я хотел, и осмелел, как только мой костюм надел. И ты со мной, теперь иной, явил свой эрос, представив себя едой. Знаю, как далее мне поступить, не в моем стиле тупить. Пусть Яков скажет, что жизнь